А чужие не пытаюся выбрать. Я понял. Хто зі світлом спить? Хто зі світлом спить? Ну, просто спить. Угу. Одетый тем более. З чим ти лазиш в чужих телефонах? Теперь веришь мне? Готова спасти свою? Эй! Пришла в ящик и сама у мамы. Перестань! А разве твой отец не виноват? Раз ты мне врешь, единственное спасибо, это не твоя мама. Хватило роман с чужим мужем. Вы сюда не переехали, не искали никаких проблем. Это твоя мать все разрушила. Почему мы одни страдаем? Твоя мать тоже должна. Не трогай мою маму. Что я могу сделать? Що придуриш? Что вы желаете? А що це бісить, що це? Ну, якось нагадання не може бути. Свободно. Иди уже. Я хочу поговорить с председателем. Цей похож на тих, типу, хто з якогось Казахстана, типу, такої внешності, а не на корейця. Черт. Ты нашел виновника того вечера? Если бы он не держал зла на убийцу Минсары, то ничего бы не произошло. Согласен со мной? Не хочу слушать это самого. Я уже ищу. Скоро поймаю. Як вони його не поняли Убийца чого. Минсары? Вона ж коли влаштовувалась, Ты то угадал? в неї було ім'я Анна Лі. Ликаджи. Це й Логан Лі. Угадал? Неужели біологічно? Что нашел? Несколько месяцев назад. Телефон Минсары. Где ты? Почему ты